Никто ничего не говорит. Нет, там не полностью. Там не полностью, конечно, там не полностью. Депутат какая не площадь не будет? Площадь какая будет этого забудова? Тысячу метров. А там 50. За 7 квадратных метров. За 7 деревьев. А депутат не вижу? Конечно, ну, потом

Если документы, мы слишком много, я читал мы много по капливому освещению и так далее, и так далее. Кто-то вообще прорасчитывал на грустку, которая, когда он все это включит, даже да, на нет. бюджет а, по освещению. Нет. Потому что постсовет, например, уже у меня ввод, там 21 улица по соска тракту НКМЗ, мы каплимом освещения делаем, мы сейчас по станции вынуждены деньги там на ремонт. Но денег на непосредственную работу этого освещения нет. Мы сейчас экономим там каждую лампу, купим рейдион, выключаем вечером, все Ну, как это будет освещаться, как работать? И да, то есть мы потом то, об, обратимся от Совета, за такой вот субвенцией на это освещение. Я, Я понимаю, у него денег нет, но на это посоветский брат, что освещает, да, 20, да, 20, да. это освещаем, 20 вот, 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 голова тут сидит, да? Человек на на плечах, а когда делает освещение капитальный ремонт, развивает сеть да, по освещению, он же, в принципе, уже что думаете о том, что вам а а, за, это платить. А когда делает за... а, за... а, не спрашивай. Ну, с головой садится, Смотрите, ну, а, за... а и... что, что, а, а вот, Смотрите, если вы построите, целый капитальный ремонт, то наружное освещение, да, то в принципе к концу года вы их э, построите запустить. да, и вы уже будете знать, какую сумму финансирования вы заложить на следующий год. Допустим, я говорю, смотрите, полно, полно, да, заложить, ну, это за счет собственных средств, может, за счет налоговых вот, сборов. Смотрите, у нас сумма у нас их э, хватит. Смотрите, в настоящее время у нас 445, 445 лампочек говорит, от прибора учета. Э, оплату мы производим ну, с учетом подорожания, не, не без учета подорожания, да? 225 тысяч вот, Мы проводим тендер на, эти, на, на оплату за потребленную электроэнергию, на покупку электроэнергии. Вот. Ну, пускай я думаю, что с учетом подорожания вырастет на 300 тысяч. 300 тысяч это, в принципе, ну, а что это? Ну, 300 тысяч, в принципе, это подъемная сумма для. Нет, ну, можно и субвенцию просить, конечно, но это уже будет там. То есть об этом должен быть слова. Давайте там 600. У меня вопрос, извините, я быстро. А почему Краматорск не применяет новые технологии при наружном освещении? Я привожу пример. В Новгородском 2000 гривен стоит один фонарь солнечные панельные батареи. Он сам себя, то есть не надо там платить ни за РЭС, ни РЭС, ничего, не ни этот самый. Подобный вопрос мы задавали, когда рассматривали финансово, анализировали финансовую деятельность наших коммунальных предприятий, мы задавали вопрос нашему МИСК-СВИТу, да, почему ДФРР, там, Черкасская, по-моему, у нас использует тоже LED, какие -то да, лампы там, то есть Аргументированно попытался директор коммунального предприятия объяснить, что это все хорошо, но это быстро выходит из строя и пока он сейчас ну, ну, считает нецелесообразным. Оно себя не окупает. Срок, затраты на это и срок того, сколько оно служит, сегодняшний заплату, момент я это я это нет. Это ответил это не РЭС, это мисс Светла. Когда, когда приезжает э, продавец продукции, садится мисс Светла, то сравнится технические характеристики све све световых приборов. Так вот, чтобы э, светодиодный светильник вышел на то э, яркое свечение, которое дает сегодня лампа, которая ставит мисс Светла, то срок окупаемости установки этого плафона и потребление электроэнергии вырастает до 7 лет. То есть что самое принципе... интересное, что эти проекты, я просто рассказываю, почему я сама видела эти, в работе видела видела эти самые. То есть эти проекты оплачивают доноры европейских стран. То есть они по-любому посчитали, они не умеют считать, наша Мисс Светла лучше посчитала, они считают, что это экономичнее. Вся Европа на это переходит, и это экономично выгодно. И уже была, по-моему, ситуация в Германии или где что я 4 был, дня я люди, был в Европе и видел, людям платили и видел за покупление. На Нет, ну, а, я, я понимаю, но ну, как бы мы к этому не, не, не приходим. То есть доноры значит, считают, что это экономически выгодно, а у нас но это не, не, не выгодно много разницы. Эти объединенные громады установили большинство за грантовый день. Я и, говорю за и, грантовый а, день. И, да, и, но... и, и это э, тоже пробно, сколько оно будет ходить и как эти конструкции будут еще, как раз вот это время будет и опробироваться. Но если я не знаю почему, у нас городской голова обещал, я считаю, что нужно создать отдел на сегодняшний у -у -у. момент еще, ну, год-два. Громадонск будет целью внимания грантовых организаций. Привлекать сюда их очень нужно. Этим направлением не работает вообще никто. То есть, если бы так за грантовые деньги было предложено, я уверен, что все с удовольствием поддержали. За грантовые деньги нужна хотя бы идея, чтобы была и ПКД. Наши распорядники бюджетных почт, Для этого к сожалению. нужно подать хотя бы заявку. А на заявку не хотя бы идея должна возникнуть, что, что давайте рассмотрим хотя бы вот такой проект. И проработаем, разработаем ПКД. У нас по-другому объясни. Объясни по-другому. Тот светильник, который будет долго работать, он будет стоить около 10 тысяч гривен. На эти деньги мы будем покупать 10 лет этот светильник свет. Вот и все, как ответил Юрий Мальчик. Опять да. хочу привлечь внимание шестой школе. Значит, там есть ли видение какое-то по применению неоперегающих ламп, солнечных ламп. Давайте да. я, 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 прошу, прошу один. Есть предложение пригласить, во-первых, профильного зама. Я профильного зама с момента его утверждения на комиссии не видел ни разу. Давайте ему зададим вопрос, а он пусть подготовится к заседанию в следующей комиссии. И вы можете прийти на заседание следующей комиссии, пусть зам в наших присутствиях. Есть ли у него идеи и записать этот это? Что -то комиссия так. Да. Вы комиссию Да. да. поездка смотрите, не было ни разу. Смотрите, у предложение да, сюда же, нужно... Да, да, на... Какое уточнение, говорите? Сюда же предложение. У нас уже в, в Украине есть опыт работы такой техники. Вот пусть придут, Запросят этот, сделают запрос не какой-то там Вася, который сидит, и говорит, а это просто невыгодно. А вот просто цифры, которые уже Может, работают там в Украине. Что а, как нам, нам рассказывают, опыта больше 5 лет и нет, 5 сказал, лет нет максимально. И а они 6. рассчитаны на 7 лет. То есть полноценно просчитать, как они работали в наших ресурсах, мы не можем ну, а более чем 5 запросите лет. Запросите за 5 лет. Я ж не помню. Елена Викторовна, записали запросы? Пригласить и суть запроса. Иначе да, шестая школа. Там спортзал. Вокруг спортзала выросли около 80, кажется, тополей, огромные.